Участие бизнеса в социально-экономическом развитии арктических территорий, к слову, обсуждали участники Ассоциации менеджеров России на выездном заседании в Воркуте. Из разных точек страны по видеосвязи подключились представители государственных структур и крупных предприятий. С нашей стороны заместитель председателя правительства Коми Ирина Бахтина и руководство Заполярного города. Какие возникают проблемы и какие условия нужны для деловой и инвестиционной активности бизнеса в Арктике в материале Ольги Коняевой. Век цифровых технологий, изменения в геополитике, перемены в сознании людей и запросы на иное качество жизни. Вызовы современности ставят перед государством и бизнесом новые задачи. Государственно-частное партнерство за 15 лет существования стало в развитии регионов ключевым механизмом и особенно актуальным для отдаленных территорий, таких как Арктика. Развитие промышленности здесь параллельно проектам социальной сферы. За всеми этими проектами, за всеми этими планами стоят люди. Это работники компаний наших, которые действуют на этих территориях, члены их семей, жители моногородов, представители коренных и малочисленных народов. В принципе, именно люди, являются основными бенефициарами нашего частно-государственного партнерства. Правительством страны в апреле принят план развития арктической зоны. Работают механизмы поддержки бизнеса. Минвостокразвитие инициирует запуск арктической или дальневосточной концессии. Не менее актуальный для Арктики инструмент – поддержка моногородов. Это невозвратные субсидии на строительство объектов инженерной инфраструктуры при создании новых предприятий. Софинансирование 95/5. Или льготные займы на срок до 15 лет с нулевой ставкой для малого бизнеса, под 5% годовых для среднего. Все реально действует, нужно только подать заявку. У нас от Республики Коми из моногородов ни одной заявки официально не зашло. У нас идут консультации по 2 заявкам. Это по Инте, это завод по производству карбидов и завод железобетонных изделий. Но это консультации. Друзья, мы ждем ваших заявок. Если нужно помочь упаковать, мы готовы. Деньги есть, в бюджете деньги предусмотрены. Бизнес заинтересован. Больше 10% всех инвестиций направлено сегодня в Арктику. И уже сейчас реализуются несколько десятков проектов государственно-частного партнерства. Львиная доля в сфере ЖКХ. Представители корпораций поделились опытом, отметив одно из ключевых условий – прозрачные правила игры. Есть и проблемы, характерные для арктических регионов, усложняющих запуск новых инвестпроектов. Сложность выехать, холодно, еще и слабая инфраструктура, конечно, порождает одну самую, мне кажется, главную проблему, которую необходимо решать – это отток населения. Отток населения из Арктики. И с точки зрения в целом, так скажем, успешности региона, это, конечно, отрицательный показатель. Но и с точки зрения бизнеса это тоже негативная тенденция, потому что мы не получаем, у нас получается дефицит специалистов. Восполнить дефицит кадров, по мнению участников, должно государство, расширить сеть филиалов профильных вузов в регионах. Это, кроме того, остановит выезд молодежи за пределы малой родины. Впрочем, для каждого субъекта и даже муниципалитета свой рецепт развития. Арктика, в том числе и в Коми, это разные по социально-экономическому положению муниципалитеты. Например, промышленная Воркута и самобытный Усть-Илимский район. Арктическая зона Российской Федерации имеет большое количество особо охраняемых природных территорий. Есть поручение президента о внедрении механизма концессии на этих особо охраняемых природных территориях. Это совершенно реальная вещь. Во всем мире такие проекты реализуются. В России только-только начинают реализовываться. И опять, это поможет регионам превратить туризм из, скажем так, из хобби в настоящую экономическую категорию, которая будет реально влияет на ситуацию в регионах. В сложившихся реалиях каждый из арктических регионов выбирает свой путь. Где-то это может быть и вахтовый метод. Важно определить опорные промышленные предприятия или центры притяжения, которые привлекут на север новый бизнес и новые направления развития. Когда мы говорим об идее создания и развития на территории Воркуты арктического кластера для медицинского сопровождения отраслей, занятых развитием как раз Северно-морского пути, для поддержки контингента, который на нем занят, вот это, наверное, в нашем понимании та идея, та точка притяжения, которая, с одной стороны, объединяет науку, медицину. Это сервис причем для большого инфраструктурного транспортного проекта мирового масштаба.
Медицинские и инновационные кластеры могут стать такими опорными проектами. Вопрос базирования пока остается открытым, но Воркута может войти в периметр. Минэкономразвития Коми разработал план диверсификации экономики региона. Отдельный раздел посвящен арктической зоне Коми. Ольга Коняева, телеканал Юрган, Воркута.